товарищи, я сейчас немножко офигела. Сижу. Стук. У меня там... Но как бы я смотрю, он тихо спит. Думаю, ну, значит, все нормально. Стук. Стук, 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 стук. Вот я сейчас вам скину, что там, кто там. Я сейчас начала испугалась этой руки. Короче, у меня есть... Вам говорили же такое, что надо закрывать окна. И вот у меня как бы панорамные, и вот честно, почему-то, хоть я на своем участке, есть такая потребность закрывать. Напишите, пожалуйста, кто закрывает, кто не закрывает, и почему это надо. Все, пока. Надо было так